Школа начинающего туриста. Один ролик, один навык. Разводим костер в зимнем лесу. Разведение костра в зимнем лесу – важный и необходимый навык. И его основа – предварительная подготовка. Если вы задумаетесь о необходимости развести костер заранее, еще дома, то и сил, и времени на его разведение уйдет в разы меньше, чем если это будет экспромт. Несложно заметить, что весь наш курс направлен на то, чтобы экспромты были в вашей походной жизни исключительно хорошо подготовленными. Первым делом при сборах подбираем материал для розжига. Это может быть сухой спирт, оргстекло, спички долгого горения, или специальные брикеты, или свеча. Кладем их в рюкзак. А еще пристегиваем к рюкзаку складную снеговую лопату. Что делать в зимнем лесу без снеговой лопаты, растопки, а следовательно и мозгов, можно узнать на каком-нибудь курсе выживания, но не у нас. Далее выбираем место для костра. Стараемся избежать мест, которые летом и осенью были болотом или низиной. Есть еще одно очень полезное правило для выбора места. Оно должно быть там, где много сухостоя, много потенциальных дров. Расчищаем снег до земли. Если снега столько, что его не расчистить, расчищаем столько, сколько сможем, а дальше утаптываем. При заготовке дров выпиливаем 5-8 чурбаков по 80-90 сантиметров и укладываем их настилом. А уже сверху разводим костер. И чем дольше вы планируете жечь костер, тем толще должны быть дрова в основании. Расчищенный снег укладываем вокруг костра ветровой стенкой. На ней можно сформировать полки и на них садиться, подкладывая под себя пенку или пендель. При очень глубоком снеге можно развести костер на бревнах, не заморачиваясь на их длину. Выбираем дрова правильно. Стараемся брать сухие стоящие деревья хвойных пород. Они лучше горят. Заготавливаем растопку, бересту и мелкие сухие ветки и отдельно хворост. И отдельно поленья для костра. При сильном снеге можно организовать тент над кострищем, хотя бы минимальный. Закладываем таблетки или другие материалы для розжига, ветки, бересту, а сверху кладем хворост и разжигаем. По мере разгорания подкладываем хворост и поленья. Дрова обязательно нужно выкладывать вокруг костра и просушивать и прогревать. Разведение костра может занять зимой больше времени, чем обычно. Когда костер вам не нужен, стоит засыпать его снегом. Впрочем, если вы на следующий день планируете тут же разводить другой костер, его стоит просто раскидать и дождаться затухания. Ну вот, друзья, мы, завершая очередной ролик по школе начинающего туриста, рассказываем какие-то байки из нашей походной жизни, которые иллюстрируют данный конкретный случай. Так вот, разведение костра в лесу зимой. Вот сейчас мне многие, так сказать, современные туристы будут пенять, что я буду скрипеть и говорить: молодежь, ничего не знают, ничего не умеют. Нет, ну это реально очень для меня неожиданная вещь. Это вещь, которая выявилась, с новым поколением. Наверное, с года 2010-го такое происходит. Эти люди не умеют отличать сухое дерево от мокрого, сухое дерево от зеленого. Да, это вот самая интересная история, да, то есть, когда ты говоришь задание, вот ты объясняешь, вот это, вот хворост, вот дерево, вот сухое, вот с листиками и с зелеными иголками не брать. Люди расходятся и возвращается, 30% возвращается с зелеными иголками. Потом пошла следующая история, да, что те, кто помладше, вот еще новое поколение, они не умеют пользоваться спичками. Хорошо говоришь: ладно, ребята, вот девчонки никогда не пользовались спичками, понимаю, вот зажигалка. Они говорят: а как ей пользоваться? Вот, да, и это не то, чтобы я сказал, что молодежь плохая. Или не то, чтобы я что-то сетовал, просто это совершенно другая жизнь. Это другие люди, которых возили в школу всегда на машинах. Да, и которые вообще не проходили по лесу ни шага. И вот самый такой был случай, мне кажется, я его уже как-то упоминал, да, когда девочкам объясняешь, что такое хворост. Девочки: все, идем в лес, приносим хворост. И они приносят чернику. А ты говоришь: а что, как? Они говорят: ты же сказал, там нижние ветки под деревом, под елкой смотреть. И вот с этим, кстати, связана история. Да, кстати, вот когда мы снимали вот этот ролик
то один из участников съемочной команды тоже реально все время носил сырую березу вместо сухих сосновых и еловых веток для разведения костра. И это бесполезно. Человек с 13-го года в клубе, ему хоть на голове тиши, уже сколько раз объясняли, все равно приносит такую же. И с этим связана история, с топором. Вот я осознанно, вот это, да, новое поколение, и я осознанно отказался от обучения использования топора. Вот берите цепную пилу, берите что угодно, там, да, берите пилу раскладную, пилите и ножом делайте щепки. Никаких топоров. Не только потому, что эти люди вообще, то есть, как бы базы не имеют, часто не имеют необходимого мышечного корсета, да, для удержания правильного топора. Но самое главное, что если я начну учить, я возьму на себя этот риск, а я не готов. Это уж, простите меня, вот так и есть. Да, потому что отрубленные пальцы — это совершенно не то, что я хочу видеть в своих походах. Поскольку мы активно пользуемся и газом в летних походах, то для нас такая проблема активно не стоит. И кроме того, когда есть несколько цепных пил, люди всегда заняты, у них всегда есть работа по напиливанию группой хвороста тонкого для костра. Этого достаточно, чтобы обеспечить группу огнем и костром. То есть мы научились обходиться без топора, если мы не организуем стационарный лагерь, где нужно там забивать колья, вешать тенты, еще чего-то, для чего реально топор может пригодиться как молоток. Но, может быть, мы доживем до того времени, что мы будем возить на организацию экспедиции молоток, а топор не будем. Просто потому, что никто не сможет им пользоваться. Увы, да, просто другое время. Вот такие истории. Всем хороших походов и до встречи в поле.